Можно. А, начали. Я всегда мечтала быть такой, как они. Маленькая пересматривала фильмы, журналы, любовалась красотой этих женщин. Я мечтала, что однажды тоже стану красивой. А когда подходила к зеркалу, видела там гадкого утенка. Но нос не такой, лицо слишком узкое. Шло время, я росла. Мне начали говорить комплименты. Но только встретив тебя, я наконец почувствовала себя красивой. Мне больше не нужно для этого зеркало. Бип. Лохан. Ну, как тебе сказать, это было... Я как циник со стажем могу сказать, что это было трогательно. Трогательно говорю, Полин. Ты молодец. Тебе правда нравится? Правда. Стоп. Ну, отлично.